А судьи судьям кто? Прокурор Киева Сергей Юлдашев оказался под пристальным вниманием Фемиды. Подробнее о том, что инкриминирует ему генпрокуратура в сюжете Елены Митясовой. В прокуратуре Киева переполох. В отношении начальника генпрокурора открыто два уголовных производства. Злоупотребление служебным положением и получение взятки. Инициатор проверки деятельности Юлдашева зампредседателя профильного комитета Рады Виталий Куприй. Коли я став депутатом, то в Києві до мене почали звертатися люди вже. Я вирішив назбирати це всю, всю інформацію. Там десь приблизно 10 епізодів, які вказують на те, що він брав хабарі, що він покривав незаконно там наркопритони, проституцію. Там дуже багато всього відбувалося. Зараз прокурор Києва в отпусці написав заявлення Генпрокуратурі. Ми дозвонились прокурору, но коментувати ситуацію він казався. Мне сейчас неудобно говорить. Генпрокуратуре ситуацию пока тоже на камеру не комментируют. Нет информации на сайте. В профильном комитете недоумевают, как Юлдашев удержался на должности, да еще пошел на повышение. Во время правления Януковича он сначала работал в Днепропетровской прокуратуре, а потом зампрокурора Луганской области, а должность столичного прокурора получил летом прошлого года. Елена Митясова Вадим Белич. Подробности телеканал Интер. И вот ближе к вечеру Юлдашев нашел все же время для общения с прессой. В эти минуты он проводит брифинг. Там находится моя коллега Елена Зорина. Она очень внимательно выслушает все ответы прокурора под подозрением. И немного позже все расскажет нам в прямом включении. Так что еще вернемся к этому громкому скандалу.